Хорошо. Мы снимаем уже, да? Ну вы давайте, идите, говорите, чтобы он отошел. Давай Кравчий, как бы думали, кравчий, да? Вот это ж так живем. Заработали. Что они там делают в этом в Киеве? Их бы оттуда всех метлой выгнать, этих руководителей. Что ж они издеваются над людьми? почему вы ходите за водой? А воды нету, света нету. Вот и ходим поэтому. Я дядю сейчас не могу похоронить. Неизвестно, нас в Мумовке выпустят или нет. Стреляю. Ночью сегодня, пол, даже 4 утра. Вечером я была у мамы на Артема. Целую ночь стреляли. И в 4 утра обстрел. Куда вы стреляете? Что вы делаете? О, и как бухка, и как бух. А другая что то мучка пошла? О, пенсию не дают, детские не дают, вот в магазинах уже ничего не купишь, денег мы и так держались уже сколько, денег же кушать не за что, вот и решили уезжать. Как начнут стрелять, это вообще... Начинают бахать. Сегодня мы в 2 часа ночи. Сегодня спать. ночью был сильный бой. Даже можем позже. Световые ракеты летали везде. Ну как бы в небе освещало все пространство. Но двор у нас полностью был... И раза три или четыре мы... Над домом летали, это все. Мы живем на Целинной, и там все это слышно. Мы в поре бегали туда-сюда. Сима, тихо, тихо, тихо. Тихо. А второй, вот второй.